Мы на выставке Акматер 2016 год город Киев представляем бойлер косвенного нагрева Фироли 100 литров. Скажите, пожалуйста, какой принцип работы бойлера косвенного нагрева Фироли? Классический. Как он работает? Работает от внешнего источника нагрева теплоносителя. От одноконтурного котла его, твердо газового либо электрического. Работает ли э, бойлер постоянно нагрева от солнечных батарей? Ему все равно, что какое тепло будет подаваться, то он и будет э, передавать на воду. Какая гарантия на изделие Фероли? Один год гарантии. А если котел э, сломался, какая процедура обращения по гарантии? Что человеку делать? В карантинном талоне есть список сервисных центров, куда можно обратиться.